Саша показывает, как папа храпит. Давай. Ну, показывай. Прям так. А как папа спит? Глаза закрывай, как папа спит. Глаза закрывай, как папа спит. Папа так спит, с открытыми глазами. И с открытым ртом. Так папа храпит? Это прикол, да? Это что-то новое. Такого в нашей истории с Гошей не было. Да? Вот так папа храпит и так папа спит, да, значит? Ну, я говорю, кверху поднимай. Все, хватит.